Меня зовут Дмитрий. Уже первый год пользуюсь этим, но как только начал пользоваться, в принципе, очень понравилось. Средство для канализации. Руки всегда чистые, запах никакой не мешает, соединения хорошие и можно легко разобрать, собрать. В принципе, устраивает и советую людям. Так, ну что, постоянно при работе используем нить, которая очень хорошо работает с резьбовыми всеми соединениями. Уплотнение происходит очень качественно, не требуется постоянная перепаковка, так сказать, соединений. Очень удобно, рекомендуем.